Для того, чтобы получить скидку на интересующий вас товар в интернет-магазине «Белый ветер», необходимо для начала перейти по ссылке shopago.ru shop «Белый ветер». Далее нужно выбрать соответствующий купон на скидку. Допустим, выберем скидку 3% на смартфон HTC Desire 500. Нажимаем кнопку «Скопировать». В новой вкладке откроется окно магазина с открытым поверх окном купона на скидку. Нажимаем кнопку «Скопировать код», после чего вспомогательное окно можно закрыть. Далее переходим в корзину, куда мы добавили интересующий нас товар. В поле «Активируйте промокод» вставляем скопированный нами код и нажимаем кнопку «Проверить». Далее нажимаем кнопку «Применить», в результате чего получаем скидку на наш товар.